помощником под старость. И на радость вам скоро-скоро деревянный выйдет человечек, будет с кем-то под шарманку топать по дворам. Какой замечательный! А как же мне его назвать? А назову-ка я его Буратино. И это имя принесет счастье. Как быстро ты вырос, малыш! Тебе обязательно нужно идти в школу. Ура! И я буду умненьким и благоразумненьким. Папа Карло, ну как же я пойду в школу без Ангелки? Погоди, малыш, я обязательно что-нибудь придумаю. Вот тебе, сынок, азбука. Держи. Спасибо, папа Карло. До свидания, сынок. До свидания, папа Карло.